Блондинка, хитрая лиса, та-та-та-та. Боже мой, это что за будильник? А, ну это я поставил. Нравится? Да, нравится. Сейчас по башке тебе надаю. Помогите. Всем здравствуйте, дорогие зрители. Сегодня мы летим в курорт. Мы летим в... Ой, совсем замоталась. Так, делает сюрприз Ом. Может, скажешь мне уже? Я скажу только зрителям, а ты иди девочек буди. Что сказал? Помогите! Ладно, пошла. Короче, ребят, мы летим в Казахстан. Я знаю, что там есть море, и вообще там очень красиво. Шутка, Казахстан очень далеко, так что мы летим в Египет. Египет! Ты что, услышала? Так, ладно, я соберу детей. Я тоже. Так. Переоденемся мы, наверное, там. А ты собрала ему сумку? Блин, забыла. Представляешь, ты собери. Ладно, так. Где тут его сумочка? О, вот это вот, наверное. Его любимая игрушка. Вот эта вот штука. Ну все, в принципе. Так. И еще можно вот эту вот с погремушкой. Все. Так, полежи еще. Так. Телефоны наши. Сумку. Так. Ну, пойду время проверю. Девочки, просыпайтесь. И мальчик. Мы проснулись. Я не люблю рано вставать. Не, ну ты, конечно, можешь остаться дома и не полететь в Египет. В Египет? Мы летим в Египет? Я собираюсь. Так, одевайте куртки, я вам их уже принесла. Вот твоя новая куртка. Она такая уютная, мне так нравится. Так, это моя получается, да? Да, получается, это твоя. Но эту я не буду будить. Идите вы разбудите. Настроения даже нет с этой разговаривать после вчерашнего. Не, ну вы видели? За столом в телефоне сидела и до вечера где-то шлялась. Совсем уже офигела. Я не хочу, давай ты. Нет, давай ты. Мы не будем ее будить. Ха-ха-ха. Вот так вот и правильно. Так, ну что, спускаемся? А где Настя? Настя не поедет никуда, если она сама не встанет. Тем временем... Ой. А где Настя? Так, тем временем у Насти. Дын-дын-дын, дын-дын-дын. Боже мой, как я не хочу вставать. Но сегодня мы летим на курорт. Ой, кажется, встала. Так, я вниз пошла. Не хочу ее рожу видеть. Мне кажется, она немного перегнула. Ну ладно. Так, спускаемся. Детки, идите. Так, давай. И сказку надо взять. Все, пойдем. Пойдем. Ну, хоть один день мы без этой Насти отдохнем. Уже достала меня. Может, я ее разбужу? Нет, если успеет на машину, то успеет. А если нет, то пусть дома тут валяется, блин. Что это за звук? Так, а если... Мама, блин, на меня обиделась. Но я ничего такого не сделала. Подумаешь, погуляла с подружкой. Не до 9, а до 23:00. Ну ладно. Так, моя одежда, вот она. Сумка тоже. Так, ну я пошла. Так. Малые... Ой, а где они? Мама! Блин, они что? Так, подождите меня! Вы куда? Блин, как же мне задолбало это. Так. Настя, блин, что ты творишь? Мы уже ехали. Могла бы второй лифт подождать.
Ну, доброе утро, мама, блин. Не чувствую напряжения. А ты не чувствуй. Настя зашла, сразу лифт обвалится сейчас. Что ты сказала? Что слышала, малолетка? Едем. Господи, ну наконец-то. Лифт еле ехал. Угу, я догадываюсь, почему. Что? Ты намекаешь на то, что я толстая? Да я хотя бы в зал хожу, в отличие от некоторых. Сидишь в телефоне, тык-тык-тык-тык, и все, вообще ничего не делаешь. Угу. Так. Так. Ты не эту куртку одеваешь? В смысле? А какую? Вот эту вот. В смысле? Да-да-да, давай, одевай ее. Ладно. Хотя бы по-официально выгляжу. Боже, странная. Так, где моя? Так, курточка. И выхожу. Так, дети, выходим. Так. Так, дети, выходите. Да, хорошо. Надевайся. Так, и я одену. Хотя без этого будет. И зонтик возьмите. На улице маленький дождь идет. Боже, сделай нормальное лицо хоть для кадра. Угу, сейчас прям. Пойдемте. Пойдемте. Так. Настя, дверь закрой. Да почему сразу я? Так. Бежим. Там типа никого нету. Так. Блин, вроде закрыла. Так. А где они? Блин, надо бежать к машине, а то сейчас опоздаю. Блин, достали меня. Ой, ну наконец-то зашли. Какая красивая твоя новая машина. Я тут сижу. Угу. Ну, да, хорошо, так. Сейчас сюда положу. Так. А тут чья-то сумка. Да это дорожные материалы. А, понятно. Так, значит, вот сюда положу. А куда вот это вот? Это туда положите. Так, ну все, едем. Стоп, а где Настя? Да Настя где-то там шарахается. Может, ты слишком жестко с ней? Да нет, закрывай дверь быстрее, пока, блин, это не прибежала. Фу-фу-фу. Так. Так. Эй, подождите меня. Дорогая, она бежит. Газуй. Да в смысле, нет, я не буду. Да блин, а подождите. Вы что, офигели совсем? Вы что, совсем офигели? Настя, быстро дверь закрой, это небезопасно. Иди сюда. Что ты делаешь? Что хочу, то и делаю. Я мать. Я пострадавший ребенок. Боже. А куда сумки?
Боже, сама разберусь. Оу! Как укачивает. Ладно. Так. Тут еда. Ай! Ой, блин. Я ударилась. Прямо лбом. Стоп, это что, шишка огромная? Блин, как болит. Там что, кровь? Блин, вот это неудачно. Ай, блин, неудачно упала. Так. Может быть, что-то есть? О, может, вот, таблетка от головы. Пластырь. Так. Если заживет. Так, ну я посплю. Ура! Тенди, Бонни, Санчос, Дели. Боже мой, да не орите вы так! Совсем задолбали уже. Настя, не ори на них. Они еще маленькие, ничего не понимают. Ну, зато я понимаю, как меня ненавидит эта семья. Ну что, в конце отдыха я хотела сделать ей сюрприз. Сюрприз это какой? Это для этого ты арендовал ей не люкс, как у нас, а арендовала ей обычный эконом. Ну да, специально для моего сюрприза. И мы должны уже скоро приехать. Какой скоро? 3 часа еще. Ну подумаешь. Мама, мы кушать хотим. Да, мы кушать хотим. Ну идите, приготовьте сейчас что-то. Ну блин, мам. А точно. Настя! Да ё-моё! Чё надо? Да осторожно! Ой, рулим. Так, иди малым что-то поесть приготовь. А почему я? Ты даже не спросишь про нос? Ну а что у тебя с носом? Пластырь есть, жива, здорова, все. Да боже, я бабушке позвоню. Не выйдет твой телефон у меня. Да ты достала все. Так. Что ко мне такое отношение? Так. Что? Душик я не сделаю. Как плита включается. Все. Так. Жарим. Прошло время. О, меня уже эта дорога заколебала. Настя же, когда он же нам приготовит еду? Где там Настя? Настя! Да что? Да что, мама? Ты готовишь еду? Ой, да, готовлю. Так, ой, ай, горячая. Так, где? Так. Так, нате, держите. Вкусно. Прошло еще 3 часа. О, наконец-то мы приехали. Так, откуда музыка? Я не знаю. Так, пойдем. Закрываем двери, берем детей и уходим. Но она же должна быть проучена за то, что она вчера устроила. Не, ну ты видел, в 23:00 пришла с гулянки. Отговаривались, что она придет в 14, потому что у нас семейный ужин. Еще и так меня перед гостями поставила. Так, ну ладно. Так, эту сумку этой пусть поучится, блин. Достала уже. Ну выходим. Так, они типа вышли все. Что за хлопок дверью? Блин, они ушли, заколебали меня бросать. Вы что, совсем офигели? Настя, не ори на меня. Кем ты себя возомнила? Иди давай, иду.
Наконец-то мы вышли уже отсюда. Так. Ну, мы выходим. Так, выходим. Так, ну, я пока что быстренько размещу, вы этого теперь не... Перемотайте сейчас, пожалуйста. Так, ну все, мы приехали, давайте проходим. Боже, наконец-то. Настя, не ной. Меня это бесит. И в тебе бесит все. Возьми детей. Каких детей? У них ножки и ручки есть, пусть сами ходят. Да блин, вы такие тяжелые, все, не буду тебя нести, сам иди. Боже, как тут жарко. Тут так жарко. Здравствуйте. Здравствуйте. Быстрее в номер пишем. Боже мой, подождите меня. Да блин. Мы идем в наш номер. Боже, какой он красивый. Интересно, какой у Насти номер. Так. Сейчас как удивиться, блин. Даже не хочу ее вспоминать весь отдых. Так, как будто ее и нет тут. Она не поехала, и сбережем свои нервы. Так, как раз взяла вот такой халатик. А тебе я взяла вот это вот. Бери. Я как не виду какой-то выгляжу. Не надо себя так оскорблять. Лучше пусть оскорбит жена. Ты офигела? Так, что ты сказал? Ну, говори, извини, пожалуйста. Вот правильно. Так, планшет ваш. Кошелек. Так. Только зашли, а ты уже всю кровать размотала. Ну все, как красиво. Но зря, что даже сидеть тут нигде нельзя. Каморка какая-то. О, вот пуфик. Так. Так, сок. И много всего. Одежда наша. Нам так нравится наш номер. Ой, дети, мне тоже нравится. Так. Тут такая мягкая кровать. Так, ну и какой у меня номер? О, это что за каморка? Она такая маленькая, что даже не знаю, что это такое. Это ужас какой-то. Что тут за изверг побывал, блин? Что это такое? Кто это сделал? Фигня какая-то. О, слышите? Это Настя ворчит. Может, и жестко ты с ней? Так, боже. Как меня задолбали. Куда пошла? Тебе не разрешали никто не выходить. А я пошла куда хочу, я тебе не спрашиваю. Не, ну нормально.